Имея большой опыт работы с людьми, я обнаруживаю такую динамику и тенденцию, что в отношении между людьми нет основ для отношений. Отношения имеют как бы так поверхностный характер. Для отношений основа– это доверие одного человека к другому. Доверие– это многокомпонентный фактор и такое многокомпонентное явление, первой из которых является надежность. То есть доверие подтверждается способностью говорить слова и поступать надежно. Надежно, то есть это в соответствии со сказанным словом. Таким образом, это приводит слова в действие. Сказал– сделал, сказал– сделал. Многие люди, особенно это касается мужчин, говорят и не делают. А мы знаем, что каждый мужчина стоит ровно столько, сколько стоит его слово. И когда мужчина держит свое слово, он становится целостным, он становится плотным, становится весомым, надежным. Это вызывает доверие со стороны других людей, других мужчин, а самое главное, со стороны близких людей, потому что они знают, что если он говорит, он делает.